Всем привет! Сегодня будем устранять вот это вот безобразие. Слушаем. Это скрипят втулки заднего стабилизатора. Ну, наверное, выработка. Что нам для этого понадобится? Понадобится набор головок, очиститель тормозов, это не то, проникающая смазка, обезжириватель, смазка медная. Дальше вот такие вот пластинки, вот такие вот коврики резиновые и банковские карточки, старые ненужные, а также изолента на матерчатой основе, ну и наждачная бумажка. Вот. Ну, для того, чтобы вырезать, это ножницы. И самое главное, штангенциркуль. Почему? Можно, конечно, и не ремонтировать, но тогда получается, что если заказывать на, например, Экзисте, там есть три типа размера вот этих вот втулок. 23 миллиметра внутренний диаметр, 21 миллиметр внутренний диаметр и даже 16 миллиметров внутренний диаметр. И все бьется по одному партномеру, по оригинальному каталогу. Ну и дабы не покупать лишний раз, телодвижений не делать, сейчас я отремонтирую, заодно промерю штангеном, какое там расстояние, и пойму, что нужно нам для того, чтобы... какой диаметр нужно покупать, чтобы отремонтировать. Вот эта вот бутылка тоже торчит здесь, потому что, не знаю, пластик буду подкладывать то буду экспериментировать. Может быть, от бутылки из-под пива пластик подойдет. Но думаю, так как я придумал пластиковые карты, то, скорее всего, пластика от бутылки не нужно. Вот, шелловская нам карточка не нужна уже, они все убежали от нас. Испугались России. Ну ладно, все. Сейчас залезу туда и дальше буду снимать. Ну вот, значит, вот эти штуки. Вот так вот они скрипят. Значит, по своей дурости я туда насыпал ЭТФ-ки. Сначала проникающей смазкой, а потом ЭТФ-ки. И получилось, что оно заскрипело, и очень сильно заскрипело. Так вот, можете мазать где хотите, но только не вот здесь вот, не в самом диаметре. Можно под кожухом, может быть, помазать, хотя я, наверное, не буду этого делать. Но главное, чтобы вот она здесь была сухая. Тогда она будет работать на кручение, а не на проворот между стабилизатором и резинкой. Туда ни в коем случае ничего лить не надо. Никаких там глицеринов, я не знаю, литолов, что-то еще, там вот цианид, кто-то, циатин кто-то заливает. Ничего, должно быть все сухое. У меня, видите, оно мокрое, потому что я залил АТФ-кой. Ну ладно, сейчас я вот эти, чтобы болты типа ВДшкой пройдусь. Это не ВДшка, какая-то НГ-40. Вот такая. Вот. Пусть пока остывает. Не остывает, а откисает. Вот. А мы пойдем пока нервно курить в сторонке минут 10. Вот такие вот дела. И вот, господа, я попал, блядь. Болты не той системы. Вернее, не болты, а здесь шпильки, по-моему. Да, шпилька. Они, сука, на 15, блядь. А у меня головки 13, 14, 17 и 19. И как я откручу вот этим, блядь,
Да никак, блядь, я не откручу их. Вот, собственно, и все. На сегодня вот так. Болты на 15, гайки на 15. Продолжается эпопея с втулками. Блять, из 4 магазинов только в одном была голова на 15. Это жопа какая-то. И то последнюю. Ну ладно, хер с ним, купила себе трещотку за 700 рублей. Кое-веки. Поэтому сейчас будем откручивать. Так, открутил. Теперь как там? Отверточкой. Вот это поддеть как-то надо. Ага. Только что-то она, блядь. Все, поддевается, только она уходит, блядь. В лоб не хурнула бы, блядь. Все нормально, сейчас сниму. Все, сняли, сейчас вот это надо. Вот, слышите? Вот это вот и скрипит, когда она проворачивается. Так. Ладно, буду снимать. Небольшой лайфхак. Чтобы снять эту вот железку с резинки, надо вот так вот к себе сначала это все повернуть, а потом отверткой вот сюда вот так тыкать и вот так вот такими вот движениями выковыривать. Когда здесь освободится, тогда уже отсюда выковыривать ее, иначе, блядь, никак по-другому. Так, ну вот я ее снял. Теперь мы смотрим, сколько у нас. Значит, она сама. Ой-моё. Значит, она 23, там 77. А здесь у нас получается 23, 24. Значит, 23, 64, 23, 44. Ну, короче, теперь понятно, что нам надо брать 21. Вот я снял. И вот видите, вот это вот там что получается. Вот это вот, видите, вот это вот такая грязь, которая собирается. И я так думаю, из-за того, что я маслом намазал, и она вот она и скрипит. Сейчас буду все чистить и смазывать. Ой, смазывать, собирать. Все. Значит, парни, смотрите. На самом стабилизаторе он стоял вот так вот. То есть циферки были, ну, ровно. Вот с этой стороны у меня на стабилизаторе 22,4 миллиметра, а с этой стороны 32 и, по-моему, 2. То есть выработка с правой больше получилась. Поэтому, так как она сейчас неровная, я ее просто переверну вот так вот, она взаимозаменяемая. И там, где выработки больше, будет на толстую сторону, а там, где выработки меньше, пойдет на тонкую сторону. И сейчас еще покажу, зачем нам нужна изолента.
Значит, что буду делать? Вот такие вот, ну понятно, из держателей там что. Вот сюда вот прокладки, чтобы увеличить толщину и чтобы резинка больше была зажата. А изоленту намотаю вот сюда вот. Она тоже даст толщину. Вот у меня есть еще тут такая краска, ну любая, наверное, черная краска. Она кладется прям по ржавчине. Ну понятно, я здесь немножко почистил. Вот. Сейчас я чуть сбрызну. Чтобы она, ну, типа не была ржавой. Понятно, что я почистил, обезжирил и наждачкой. Это, конечно, что-то я дохуя налил. Сейчас все будет зашибись. Сейчас немножечко. Пусть сохнет. Пойду резинку доделать. Уточнение по вот этим вкладкам. Значит, не как я показывал, что надо от болта до болта, а только на ширину резинки, чтобы резинка вдавливалась, а железке не мешала приворачиваться к железке. В общем, поняли. Вот ширина втулки. Ну вот, подсохла краска. Вот, видите, я изоленту сверху вниз, стык в стык намотал. И чтобы она переходила друг на друга, а стык в стык. Вот, потом лишнее отрежу. Ну все. Это я тоже покрасил. Вот. Эту почистил, теперь там она чистенькая. Кстати, там в ней впрессована ткань, поэтому было принято решение еще изоленту. А почему сверху наматывать? Вот так наматывать. Ну, как бы она больше работает сверху вниз на скручивание, чем как-то по-другому. Ну все, этот я собираю. Это еще один лайфхак. Короче, вот эту штуку, когда одевать, блять, я заебался. Только если вот так вот надавить монтировкой, вот тогда она как-то еще заходит. Сейчас надавлю, наживлю нижний, и тут медной смазочкой чуть. Блять, медь-то где? О, медь пошла. Вот. Сейчас наживлю, а потом уже второй. Ну все, собрал я один. Сейчас буду делать второй. Еще один лайфхак. Вот такую штуку, когда будете прокладку ставить туда, сначала чуть прижмите, а потом всовывайте отверткой, иначе она, блядь, падает всегда. Все, ну, в общем, я думаю, на этом все. Если ничего не будет супер какого-то неординарного, я, значит, это что-нибудь сниму. А если нет, то просто по такому же принципу сделаю второй, и все. Все. Пока, всем пока. Ну вот, поставил вторую. Бля, что-то с ней пришлось поебаться, блядь, при установке. Вот эта вот тяга, она чуть выше и не дает. Не хватает этой, блядь, монтировки. Хорошо упереться и туда ее зажмакать. Но все равно поставили, заебись. Ну что, пойдем смотреть и слушать, блядь. Все, скрипа нет, ребята. Вот я ее давлю.
Все, скрипа нет. Чего и вам желаю. Всем добра и удачи.